Всем приветики, дорогие друзьяшки! Сегодня мы будем продолжать играть в игру Сладкий Флирт. Как продолжать? Я объединю 3 видеоролика вместе. Вау! Реклама, как же без нее? Главное, продолжать сегодня играть. Господи, мне страшно. Здесь по поводу формуляра ведь так? Давайте сюда. Спасибо. Поверить могу. Так это он будет организовать соревнования? Как же новенький. Простите, вы забыли заплатить взнос за участие. Взнос для... Черт, сколько с меня? Есть. Можете пока показать, что дорого, но нам нужны призы еще платить, так что хорошо. Большое спасибо. Не забудьте сообщить имя вашего напарника. Моего напарника. Моего напарника. Конечно, одному в соревновании на местности не справиться. В формуляре указано, что все ученики будут разделены на команды по двое. Наверное, забыл прочитать эту часть информации. Найдите напарника и возвращайтесь. Вы проведете с ним целый день, так что обдумайте хорошенько свой выбор. Окей. Напарника. Блять. Надеюсь, отказа не последует. Выбросьте парня, который тебе больше всего нравится. Соревноваться на команде с тобой. Вау. Не предлагать Лизандр будет со мной в одной команде. Лучше спрошу сначала других парней. Лизочек, прости. Мне нужны остальные парни. Так, Лиза, прости, нет. Лиза, ну почему? Где мне найти борщик? Если я предложу Лизандра, меня убьет Настя. Господи, за не урожу, мне это бесит. Ну, конечно, вот. Продолжать костель. Да вы закройте рты, я прошу 2 минуты. Продолжать костеля быть в одной команде. Другие варианты не надо. В чем дело? И насчет соревнования. Нужно найти напарника, так что... Хочешь быть в одной команде со мной? Ага, если хочешь. Правда? Один вопрос. Мне лучше взять поводок демона, чтобы ты не потерялась, или ты будешь вести себя как взрослая? Я не потеряюсь, не переживай. Ну и долбаная загрузка. Чувствую, будет много поводов посмеяться. Так ты в одной команде? Мы. Ага. Супер, я прямо сейчас подпишу, пойду и запишу нас. Ура! Главное, сказать Борису, с кем ты будешь в команде. Ура, я буду проходить сборщиком. Как я счастлив, как я рад. У меня есть, ты хочу сказать. Ладно. Ну что, выбрали? Да, я в команде с Костелем. Вот кому по-настоящему повезло. Все, я вас записал. Спасибо. Ну и в принципе на этом все. Всем пока.